Наконец-то мы съездили уже в лес. Это был наш первый осенний выезд в этом году, и это было охуительно прекрасно. Во-первых, мы испытывали новую палатку надувную, а во-вторых, муж купил вибасту, и она оказалась хороша в своем деле. Напишите, пожалуйста, в комментариях, кто что любит больше, кофе или чай, чай или кофе. Вечное противостояние. Ну а пока наслаждаемся. Каюсь, сосны и березы у меня здесь местами упали, но это все искажение линзы от камеры. Прошу понять и простить. А того человечка я не заметила. До этого момента я думала, что мы были совершенно одни на этом озере. Ребята, ваши ставки. Пан или пропал? Надеюсь, она все-таки не бракованная, и мы сегодня даже сможем поспать в ней. Это первая наша надувная палатка, и было слегка не по себе, когда ты подключаешь к ней электрический насос, и тебе не надо ничего делать, а просто как бы стоишь, смотришь и ждешь. Не совру, если скажу, что мой муж фанат походного оборудования. А это был наш новый столик, о котором я узнала совсем недавно. Палаточка не сдувается, что очень радует. Вибаста тоже работает на всю. За пару минут она обогрела 8 квадратных метров. Это летний вариант палатки, но у нас в планах переделать эту палатку, чтобы можно было открывать эти окна и наслаждаться видом. Я была заядлым кофеманом, но решила для себя открыть мир чаев. И здесь я завариваю пуэр, который был засушен в мандарине. А вы любите экспериментировать? Мне очень было интересно, что получится в итоге и как это на вкус. Как бы необычное сочетание кожура с плесенью и чай. Да простят меня любители чайной церемонии, что я не слила первый пролив, но уже очень хотелось чего-нибудь горяченького. Очень нравится эта атмосфера леса. Если выбирать между кемпингом и, например, отелем, я выберу кемпинг. Очень хочу попасть на кемпинг в долину Нарзанов на Кавказе. Мне попало в сердечко это место, и я хотела бы вернуться туда снова. Так, стоп. Лирическое отступление. Вообще-то я говорила про чай, и чай оказался довольно годным. И он займет свое место на чайной полочке. Вообще я хотела в идеале найти чай, который меня будет расслаблять и бодрить. Не одновременно, конечно. Хотя этот экспириенс был бы интересным. На эти 3 вещи можно смотреть бесконечно. Как горит огонь, как течет вода и как работают другие люди. Но в нашей семье есть тот, у кого батарейки заряжены буквально 24/7. Все мамы, которые меня сейчас смотрят, лайкните по-братски, если у вас так же. Такая приятная суета, очень нравятся эти посиделки в лесу. Я очень люблю водить машину, поэтому мы за дровами ездим, а не ходим. И тем более в этом лесу очень много ветровала, который мы собираем. Ну как собираем? Посмотрите сами. Развлекательная программа на вечер обеспечена. Но муж не сдался, мы съездили еще за одной бензопилой, которая у нас была с собой, и вызвали эту красавицу наружу. Бревна, кстати, он эти напилил в итоге, сделал из них доски, но пологи мы так и не поставили в этот заезд. Будем пробовать в следующий. Или что-то уже купим и не будем думать о стационарных. Так, пожалуйста, поднимите руку, кто также обожает баню. Нет, ну правда. Эти раскладушки мне тоже очень нравятся. Они буквально спасают вас от холодного воздуха около земли. Даже несмотря на то, что у нас с собой была вибаста, все равно около земли веет холодом. И спать прямо на полу или даже постелив пенку холодно, если вы, конечно, не собираетесь застудить все, что можно. Эти грибочки я не зря подвергла сомнению. Простите, пойдет только на 1 раз. Не самая моя блогерская сторона, но уж простите, какая есть. Зато настоящее. На природе хочется приготовить что-то быстрое и чтобы это было сытно. Ну, мне, по крайней мере. Да и вообще, на самом деле, не хочется даже дома долго мусолить эту готовку. Да, я люблю готовить, но хочется, чтобы было быстро, вкусно и полезно желательно. Ну, в идеале. Я приготовила лепешки с колбасой и сыром и соусом. Поверьте на слово, было вкусно.
А я еще про тот ракурс говорила. Боже мой, ну ладно, оставим и это. Но все только ради того, чтобы показать эту красоту. А это, как вы видите, зимние опята. Они уже переросли, и мы их не стали собирать. Но с такой стороны я еще на них никогда не смотрела. Но это, кстати, не последние грибы, которые мы нашли в этом лесу. Были еще лисички. И когда мы ехали на обратном пути, я это уже, правда, не снимала, мы увидели, что их продают повсеместно. А когда ты выезжаешь в Марийку, там по обе стороны стоят бабули и дедули, которые продают лисички ведрами. Но мы в этом году уже насобирали 20 литров лисичек, поэтому не стали долго задерживаться и останавливаться. Но они реально такие плотные и хорошенькие были. И что если бы у нас не была забита ими морозилка, я бы, конечно, насобирала. Я не ожидала, что они будут в начале осени. Что вы делаете из лисичек? Поделитесь, пожалуйста, в комментариях рецептами. Я потому что просто их убрала из них влагу и немного поджарила. В прошлом году я делала из них, хотела сказать кабачковую икру, но это была икра из лисичек. Тоже было очень вкусно, кстати. Сюда всегда хочется возвращаться. Тишина, покой и благодать. Друзья, да, уже друзья, если вы досмотрели видео до этого момента. Хотела собрать с вами самое ценное, что было в этой поездке в лес. Потому что если мы просто смотрели, как мы собираем грибы, попиваем чай, это просто развлечение. Но если мы с вами вынесем маленькие моментики интересные отсюда, то это станет для нас реальным инструментом. Итак, вывод первый. Не нужна дорогая палатка, чтобы почувствовать настоящий комфорт. Мы купили бюджетную на Озоне, и она нас буквально спасла. Легкое, быстрое в использовании и место для всей семьи. А это значит, что вам не нужно откладывать кемпинг до лучших времен. Начните с того, что у вас есть, с бюджета, который вы можете потратить прямо сейчас. Вывод второй. Инструменты экономят энергию и время для главного. Бензопила – это не роскошь, а это инвестиция в отдых. Вместо того, чтобы пилить дрова и уставать, мы накидали дров за 10 минут и потом болтали, смеялись, просто радовались. Если вам интересно, я могу оставить ссылку на эту пилу в описании видео. Напишите, если вам интересно это. И вывод третий. Природа лечит не потому, что она красивая, а потому что честная. В лесу нет фильтров, уведомлений. Это Digital Detox. Только ты, огонь, чай и тишина. И в тишине запускается самое простое – дыхание, спокойствие и ясность. Это не роскошь. Это необходимость в наше время. Честно говоря, я немного сомневалась, что эта поездка сможет перебить то негативное информационное поле, которое сейчас вокруг нас всех. Но это сработало. Перезагрузка работает. Дайте себе тоже шанс на отдых. Это нужно нам всем. Жду от вас подписки, лайки и комментарии. Вы, в общем, сами все знаете. Пока-пока.